Життя непросте, воно ще простіше, ніж ми гадаємо. Тільки не завжди ми знаємо, як прийняти просте та водночас ефективне рішення, щастя, любов, гармонія, статус та гроші все в наших руках. Кожного дня ми маємо на це тисячі можливостей, і сьогодні також. Давайте разом зробимо наше життя простішим, кращим та щасливішим. Це програма Ірини Шевченко. Життя ще простіше. Чому, взагалі, психологія зради безумовно, найперша роль у власній особистості людини. Передбачати таку модель поведінки у стосунках можуть внутрішні установки чоловіка чи жінки. Наприклад, маючи проблеми з самооцінкою, людина самостверджується за рахунок кількості партнерів, не зважаючи на якість та власне задоволення від таких романів. І тут неважливо, яка дружина. Доки дружина вдома ліпить сирники, коханку можна вивести в світ, показати друзям, похизуватися перед діловими партнерами, наступний корпоратив, наступна коханка. Та й самому, чи самій приємно почувати себе мачо чи фатальною жінкою. Стосунки як спорт, така людина свідомо з верхньої, підходить до стосунків з самого початку. Мотиви для одруження прийшов час, чи, наприклад, сімейний стан додає солідного статусу, відповідні мотиви вибору партнерів. Вік, зріст, статура, вміння збирати шкарпетки за меблями для жінки чи наявність автівки для чоловіка. Якщо це ваш варіант, зрада, норма цієї схеми, то ж бачили очі. Інша річ стосунки, що дійсно мали на меті щасливе життя з конкретною коханою людиною, і ось зрада. Окрім вибачте, дійсно прикрої помилки, випадковості це сигнал про те, що у наших стосунках дійсно не все гаразд. А чи варто зраду пробачати, як робити це, не втрачаючи власної гідності, як повернутися і зробити спільне життя ще щасливішим? Епізод життя Костянтина прямо зараз міняю жінку, міняю жінку на колишню жінку. очень любимая, и она с и властные можно сказать, все-таки тут питание до тех сто людей, к С одной стороны, это древнейшее явление, и в принципе первым альдутером можно считать времена, когда в доисторические времена, когда было введено в племени половое табу, а мужчины этого племени пошли в соседнее племя. И это считается первым результатом. Поэтому это древнейшее общем, как бы явление. Да? С другой стороны, нужно четко понимать, что измена всегда вызывает у человека, которому изменяют, душевную боль, дискомфорт. И в этих ситуациях обычно, к сожалению, когда нам больно, что мы хотим сделать? Мы хотим избавиться от этой боли, а значит быстро решить ситуацию И В большинстве своем, что мы делаем? Мы разрываем отношения Важно понимать причины Первое, это измена как сигнал о угасающей любви Такое вполне может быть Вопрос только состоит в чем? В том, что обвинять человека в этом достаточно сложно. Пожалуй, винить можно человека только за то, что он вовремя или она вовремя не поговорили, откровенно с партнером не объяснили ситуацию и ну, как-то да, спокойно расстались. Это первый момент. Второй момент это измена как сигнал проблем во взаимоотношениях. Речь идет о чем? О том, что, ну, например, жена стала менее внимательна к мужу, ей некогда она работает, мужа это обижает, и вместо того, чтобы выяснять какие-то отношения, он просто компенсирует да, эту ситуацию тем, что он ну, изменяет жене. И на самом деле это просто сигнал о том, что есть проблемы. И это нужно решать, это вполне реально разрешить. Вообще нужно просто понимать, что эм, э, измена ⁇ это сигнал прежде всего. Сигнал о том, что что-то не так. И зачастую это тогда является уроком, который можно, в принципе, принять, разрешить и стать гораздо более, может быть, внимательными друг к другу, чуткими, э, щедрыми, там, понимающими и так далее. Это второй момент. Да? Третий момент. Это сигнал того, что у человека э, есть какие-то внутренние личностные проблемы. И прежде всего это, конечно, неуверенность в себе. Стереотип какой-то. Мужчина э, обязан иметь не только жену, но и любовницу. одну. Неготовность человека к серьезным отношениям. То есть есть какие-то отношения. Но наступает момент, когда э, нужно делать какой-то следующий шаг. Или, например, гражданский брак, а нужно уже жена там настаивать, ну, что уже пора как-то узаконить их отношения. Или э, жена говорит, что пора иметь ребенка, а человек не готов к этому. И что он делает? Он выходит, э, как бы, находит выход из этой ситуации, измены. Это жажда новизны. Ну, проходит год, два, три, пять, шесть, да. Естественно, что вот эта химия любви, она немножечко угасает. И вот... Хочется чего-то свежего, чего-то нового. Следующее. Это э, попытка создать э, альтернативу рутине в семейной жизни. Он не хочет, например, мужчина или женщина. Они не хотят, собственно говоря, расставаться. Они не хотят разрушать семью. Но им нужен какой-то экстрим. Им нужно что-то э, такое, что вот, э, вызывает бурление крови. И они идут на это. Следующее. Мы очень хотим признания, восхищения, когда мы живем долго в браке, это немножко уходит. А тот, например, мужчина встречает даму, которая, боже мой, какой ты умный, боже мой, какой ты гениальный, как повезло твоей жене. Еще одна причина это потребность в приключения. Самое интересное, что называют эту причину мужчины-психологи. Им нужно приключение. Им скучно и грустно. Ну, в принципі, вот это являється причиною э, всех людьми. Ну, якщо він одумався, ну, помилки бувають. Нет, наверное. А це вже зависит от ситуації в семье, как, бы, как люди друг к другу относяться і что, собственно, произошло. Ну, да. Стоп. Якщо він сам повернувся та вибачиться та знає свої помилки, ну і це буде. Ну, пообщаться, джинка, так, то, тому потребно пробошить ты. По мне так нерезонно разрешать вернуться, но это, это я не вижу, просто в этом логике никакой. Если бы я любила своего мужа, я бы создала ему такие условия, что он бы не ушел. По глупости ушел от жены как получилось, жили три года, нормально. По работе поехал в командировку с еще одной нашей сотрудницей. И оно как-то само получилось, я тут вообще ни при чем. Вернулся домой, стыдно, глаза прячу. Жена прицепилась, мол, что случилось, а я возьми дурак и раскались. Было, не хотел. Она у меня дама горячая, решительная, мне по мордасам. Сумку дорожную из командировки за дверь, Телефоны не подходит. Что делать? Замки поменяла, а мне жить негде. Друзья все семейные, нигде мне не рады. Я ж пошел командировочный, думал погонять. Нет, приняла, выслушала, сказала, что пока не помиримся, у нее пожил. Так мы месяц жили, по-товарищески, по-братски. Я к ней не приставал, а потом опять, как помутнение, потянула меня к коллеге. А она не против. Только стала меня в магазин посылать, поручения давать. Нормальная жизнь, но к жене все равно тянет все-таки родной человек. Не подскажете, как помириться? Может через вашу программу ей в любви признаться? Я домой хочу. Побачила мы историю Константина, так все скажем, зизнаватый чини. Вообще на самом деле, когда вот читаешь э, это письмо человека, ему ну, поражаешься. Перед нами, знаете, такой вот э, взрослый ребенок. Домой он хочет. Э, поэтому, как любой ребенок, нашкодил и признался. И, в принципе, э, ну, это уже выбор человека. Чего он хочет? Если он прекрасно знает свою жену, которая э, отреагировала э, вполне адекватным образом, да, ну, тогда думай, в чем-то своей головой, что ты делаешь. Если уже получилось, ну, по глупости, да, получилось это. Зачем это нужно вываливать? Если ты знаешь о том, что жена отреагирует именно таким образом, что она решительная женщина. И какова цель была этого признания? Вот на самом деле, понимаете, здесь проблема в чем? В том, что, безусловно, в семье есть какие-то межличностные проблемы. Возможно, есть личностные, глубинные проблемы у этого нашего героя-любовника. Здесь явная какая-то компенсация. Вот чего-то не хватало там, он пошел на стороне... Вы понимаете, чем мы отличаемся от животных? Тем, что мы можем логически мыслить. Тем, что мы можем сдерживать какие-то свои эмоции. Если я так не терпелось, ну, простите, да, пойди и там, да, другим способом реши эту проблему. Если рядом женщина, которую ты действительно любишь. Инший бег. Если подавитесь сбоку женки, то пробачать и чини. И как пробачать, чтобы это было и а, какозидно и действенно втримать эти отношения, если. Ну, простите, я повторюсь еще раз. Мир создал такую профессию как психолога. К сожалению, подружки на кухне и там все родные и близкие они могут обменяться вот, мнениями, да, но проблема они не разрешат. Конечно, лучше всего обращаться к профессионалу, психологу по семейным проблемам, по изменам и разрешать эти вопросы. Прощать или не прощать, чего хочет женщина? Вот, знаете, это сакраментальный вопрос. Если ей дорог этот человек, если она понимает, что семью, все-таки сохранить семью – это искусство, что в жизни, на самом деле, гораздо сложнее, чем это кажется. Ну все бывает в жизни. Тогда нужно разговаривать, тогда нужно думать, тогда это будет вот тем самым уроком, который они пройдут или не пройдут, простите. И зачастую, когда люди э, проходят вот такой урок, их отношения становятся гораздо более крепкими. Но для этого должны быть готовы оба, если мы хотим, чтобы наша вот семья сохранилась, чтобы не происходило. Тоді має смисл за это бороться. Если Якщо если якщо чувств немає, то ми можемо говорити. Мені сталося, що взагалі такий кумедний хід це піти жити до тієї жінки, з якою ця пригода відбулася. А, як про мене, це дивно. Ми живемо у двохмільйонному місці, де є якісь ресурси, можна орендувати якісь житло. Мабуть, на такі випадки. Это Но это говорит просто о неком уровне инфантилизма. Вот случайно получилось изменить. Вот жена выгнала, хотя это можно было предположить. Что мы делаем? Мы не совершаем мужской поступок. Да? Мы не завоевываем эту женщину снова. Мы не снимаем квартиру или находим какие-то варианты. Да? Мы идем к той женщине, с которой мы изменили. Она пожалеет, она примет. И так и произошло. И помните, да, вот он даже пишет о том, что сначала они жили как вот друзья, все, а потом как-то так вот, ну, вот само собой получилось. И на самом деле вышел на что? На тот же уровень семьи, да, она уже дает ему поручения и прочее, прочее. Ну, конечно, это уровень некой такой вот зависимости, это уровень инфантилизма, это уровень такой вот личностной незрелости.